Angkatan Bersenjata Ukraina 16 Maret melansir, militer Rusia total kehilangan 894.240 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.400 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Angkatan Bersenjata Rusia juga kehilangan 10 tank, 20 lapis baja dan infanteri, 78 sistem artileri, 180 drone, dan 1143 kendaraan tempur dan pengangkut BBM dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan staf umum Angkatan Bersenjata Ukraina tersebut, Rusia juga total kehilangan 10.325 tank, 21.478 kendaraan tempur lapis baja, 40.684 kendaraan dan tangki bahan bakar, 24.561 sistem artileri, 1.317 sistem roket peluncur ganda, 1.104 sistem pertahanan udara, 370 pesawat terbang, 331 helikopter, 29.413 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Dari kubu Rusia, penerbangan taktis operasional, kendaraan udara serang Nirawak, pasukan rudal dan artileri kelompok pasukan Rusia menggempur infrastruktur lapangan udara militer, bengkel pembuatan pesawat Nirawak, depot amunisi dan logistik, fasilitas listrik yang mendukung perusahaan industri pertahanan Ukraina serta kelompok tenaga kerja, personel dan perangkat keras Angkatan Bersenjata Ukraina dan tentara bayaran asing di 162 wilayah. Satu pesawat MiG-29 Angkatan Udara Ukraina ditembak jatuh. Fasilitas pertahanan udara Rusia menembak jatuh 7 bom berpemandu jam dan 3 proyektil HIMARS MLRS buatan Amerika Serikat. 170 kendaraan udara nirawa sayap tetap termasuk 141 yang dihancurkan di luar zona operasi militer khusus. Secara total, sejak dimulainya operasi militer khusus, kerugian Angkatan Bersenjata Ukraina berjumlah 658 pesawat terbang, 283 helikopter, 46.776 kendaraan udara tak berawak, 601 sistem rudal anti pesawat, 22.285 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.527 kendaraan tempur MLRS, 22.581 senjata artileri lapangan dan mortir, serta 32.902 unit kendaraan militer khusus. На Харьковском направлении подразделениями группировки войск «Север» нанесено поражение формированием 2 механизированных бригад ВСУ в районах населенных пунктов Волчанск и Липцы Харьковской области. ВСУ потеряли до 45 военнослужащих, 4 автомобиля, артиллерийское орудие, станцию радиоэлектронной разведки. Подразделения группировки «Запад» улучшили тактическое положение. Нанесено поражение живой силе техники, мотопехотной, штурмовой бригад ВСУ и 2 бригад территориальной обороны в районах населенных пунктов Дружелюбовка, Новосергеевка, Чернеччина, Пролетарская, Харьковской области, Грековка, Луганской Народной Республики и Редкодуб, Донецкой Народной Республики. Потери противника составили более 255 военнослужащих, 4 боевые бронированные машины, в том числе боевая машина пехоты Брэдли производства США и бронемашина Пинсгауэр Вектор производства Австрии, 2 пикапа, 4 орудия полевой артиллерии и 3 склада боеприпасов. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесено поражение формированием 2 механизированных, мотопехотной, аэромобильной бригад ВСУ в районах Северска, Серебрянки, Веролюбовки, Константиновки и Артема. ВСУ потеряли свыше 260 военнослужащих. Бронетранспортер М113 производства США, 5 автомобилей, орудия полевой артиллерии, пусковую установку реактивной системы залпового огня РАКСа-12 хорватского производства. Уничтожены 2 станции радиоэлектронной борьбы и склад боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение вглубь обороны противника. Нанесли поражение формированием 2 механизированных егерской бригад, бригады морской пехоты ВСУ и бригады Нацгвардии в районах Филии, Петровского, Удачного, Димитрова, Шевченко, Красноармейска и Успеновки. Противник потерял до 465 военнослужащих, 4 боевые бронированные машины, в том числе БМП «Брэдли», 8 автомобилей, 3 артиллерийских орудия. Подразделения группировки войск «Восток» продолжили продвижение в глубину обороны противника, нанесли поражение формированием 2 механизированных, мотопехотной бригад ВСУ и 3 бригад теробороны в районах Искры, Зеленого Гая, Константинополя и Федоровки. Потери противника составили более 160 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 6 автомобилей и 2 орудия полевой артиллерии.
Подразделения группировки войск Днепр нанесли поражение живой силе и технике 3 бригад береговой обороны в районах Ольговки, Никольского и Садового. Уничтожено до 80 военнослужащих и 3 автомобиля. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.